Друзі, всім привіт! Ви на каналі Астрофеномени сьогодні ми будемо розмовляти із відомим астрологом Владом Росом. Отож, відразу вам хочу нагадати: якщо у вас є якісь запитання, які ви хотіли би поставити йому, будь ласка, пишіть в коментарях під цим відео. І на найцікавіші з них ми обов'язково дамо відповіді вже в наступному ефірі. Ну а щоб його не пропустити, натискайте кнопку підписатись. Влад, приветствую вас на нашем канале, рада вас видеть, и начинаем из темы выборов у Немеччине, в частности, как выборы в Немеччине повлияют на ситуацию в Украине. Ну, вы имеете в виду выборы в Европарламент, да, Ну там полный так. разгон пользы, абсолютно, да, понятно, что крайне правые побеждают, но самое главное, что Урсула фон дер Ляйен, как была, так, скорее всего, и переизберется, очень так важно родиться в городе Брюссель, что в конечном итоге в Брюсселе иметь важную должность. Несмотря на то, что она гражданка Германии, она родилась в Брюсселе, она гинеколог, имеет семь детей. Дорогие друзья, это прям женская участь ее, вернее, да, то есть я бы так сказал, это подвиг женский. Семь детей, ни одного аборта, да, то есть это супер классное да, достижение. Ну и самое главное, она родилась практически в один день с Владимиром Путиным, 8 октября, это как в противовес, что весы бывают разные. Есть весы конструктивные, есть разрушительные. И вот под этим знаком зодиака у него восходящая луна с ураном в знаке льва, поэтому она, скорее всего, рано или поздно даже может стать канцлером Германии. Вот. Ну и самое главное, что у нее очень супер классная комбинация для того, чтобы, как и дальше, планету, то есть она очень благоприятна значит, к Украине отображается, что как и, как и дальше будет абсолютная помощь Европейского Союза, и при ней мы точно туда попадем. Поэтому мой прогноз, что, скорее всего, Усула фон дер Ляйен и останется. А то, что касается той тематики, где Макрон проиграл во Франции абсолютно разгромно со своей партией, теперь во Франции будут перевыборы досрочные, парламент, где Мария Люпен полностью его разгромила на европарламентских выборах. То же самое происходит чуть ли не в каждой стране, да, вот, то же самое происходит сейчас, очень сложная ситуация и в Венгрии, но и не все так у Орбана хорошо, как хотелось, против него восстает его соплеменник из его же э, крайне правой партии, но и Мелони поднимается тоже очень серьезным образом в итальянской партии. А, в общем, прогноз показал европейский, что нужно избавляться от иммигрантов, но главное, чтобы они не, не были другого цвета кожи. Хотя тут как бы, происходит очень интересная ситуация. Ну, по крайней мере, европейцы не против украинцев, которого нормального с, ним, с ними цвета кожи. Так происходили выборы, и вот так все получилось. Поэтому разгром в Германии значит, Шольца партии я только с позитивом воспринимаю, потому что, скорее всего, ничего не изменится. А, например, премьер Эстонии Калас, если вдруг что-то случится с фон дер Ляйен, то даже может быть где-то и она выдвинется, и будут две женщины управлять Европой. Ну, например, значит, министром иностранных дел Европейского Союза может быть, конечно же, Эстонка Калас. Вот очень интересная ситуация. Она крайне тоже к нам благоприятно настроена. Но это супер классный тандем, если будет и фон дер Ляйен управлять Евросоюзом, Калас будет министром иностранных дел ну, в общем, Европ... Европейского Союза, а то это будет супер классная комбинация, а, только в плюс Украины. Поэтому выборы произошли в Европе только со стратегической победой нашей страны. Я так думаю, что все будет очень благоприятно, благожелательно. И мы уже точно войдем в Евросоюз. Тем более на прошлой неделе нам сказали, что Украина выполнила все требования для вступления в Европейский Союз. И переговоры о вступлении Украины Уже начались на прошлой неділе. Тобто чи правильно я розумію влади про те, що найвищим часом Україна може опинитись нарешті, в Європейському Союзі. Чи в цьому році це наразі неможливо? Як вважаєте ви? Да, ну це буде. Ми ну, вже фактично там, в Євросоюзі, просто офіційно ми вступимо в 29 30 му году. Ну, як я і говорив, в своєму давньому прогнозі, що в 2012 тисячі році, коли ми вперше Євро. 2012 приняли, помните, тогда мы чемпионат Европы по футболу приняли, вот сейчас он, кстати, будет происходить, интересно, да, в Германии, вот, и тут, получается, Юрсула Фундерляйн, не, немка, да, а, то есть, вот, как бы, такой, получается, бумеранг событий, Но ну, я тогда сказал, что ровно через 12 лет, через цикл Юпитера Украину примут в НАТО и скажут, что добро пожаловать и надо. Так и произошло в 2024 году, а уже окончательно и бесповоротно мы туда уже войдем в 2029, ну, скорее всего, 1 января 2030. Дорогие друзья, я впервые кто из всех астрологов, который прогласит эту дату. 1 января 2030 года Украина будет официально в Евросоюзе. Будем дуже на це сподіватися. Пане Владе, чому Макрон распустил парламент, як вважаєте? Ну, он хочет таким образом Макрон доказать, что он не проиграл на этих европейских выборах, потому что на именно французских выборах у него есть все шансы обойти Марили Пья, либо, по крайней мере, не иметь такой существенный разрыв и поражение, как он потерпел на европейских этих выборах. Да, там бы они будут примерно нос в нос идти, непонятно даже, кто победит. Но Макрон хочет в конечном итоге показать, что он, он абсолютно имеет непровальную политику, потому что то, что показало и те голоса, где Мари Лепен на выборах Европарламент набрала в два раза больше голосов, он сейчас хочет сократить эту комбинацию процентную и практически набрать, по некоторым данным, многие говорят, что может даже получиться даже на пару процентов больше, чем Мари Лепен на внутренних выборах, чтобы народ как понимал, кто в доме хозяин. Но ну, а хозяин это президент Франции Макрон. Это единственная страна в Европе, где всем руководит самолично значит, сам президент Макрон. Все остальные, конечно, страны, они у нас парламентские. И всем самолично, например, канцлер Германии не может руководить. То же самое, премьер Британии Риши тоже не может руководить. Ну, чего уж говорить даже про испанского премьера, который практически вообще ничем не может руководить, только вокруг себя собирая коалицию. Ну а Макрон может показать, что он действительно сильный чувак, и он хочет стать дальнейшим правителем всей Европы. И если его рано или поздно, а скорее всего, рано или поздно его изберут, и он может даже после Урсулы фон дер Ляйен возглавить Евросоюз, то должность его в Брюсселе может даже быть выше, чем даже канцлера Германии. Поэтому он хочет просто возглавить Евросоюз, и все к этому как бы ведет. Но ну и Макрон уже окончательно убедился, что надо кончать Путина, или человека похожего на него, что уже окончательно надо разбираться с Москвой, Иначе Европа не будет, Европа развалится под давлением всяких разных странных обстоятельств, и, конечно же, он полностью собирается, он очень... Намного провел переговоров, когда еще Путин был жив, 100 часов секса по телефону. Сейчас он понял, что там не о чем договариваться. При этом говорит, что номер телефона у него прежний, поэтому если Москва хочет ему позвонить, то он позвонит. А дальше он просто будет говорить, что он примет только капитуляцию Российской Федерации, в том смысле, что она должна закончить специальную военную операцию прямо в тот самый момент как позвонит Макрону. Вот поэтому перед нами действительно рождается тот человек, который действительно вроде бы балабул, вроде бы ну, ничему особо не стоит верить, но в конечном итоге может перехватить власть во всем Евросоюзе. Амбиции у него как у Наполеона. Как у него получится, непонятно, но амбиции очень большие. А влад, давайте також поговоримо про те, як вже в липні пройдуть Олімпійські ігри. Чи буде зокрема Путін вдаватись до певних якихось маніпуляцій та провокацій саме у ці дні? Я думаю, що Європа довжна очень сильно напрячься з 26 июля, десь і до посіїновста в до июля, хто не знає, почнуться Олімпійські ігри в Парижі. Потім возможно, всякого роду... экстремально неожиданной ситуации, теракта во Франции, в одном, в другом городе. то вплоть до того, что отвлечение может происходить от самих Олимпийских игр. Ну и самое главное, что в этот момент какая-то может быть провокация против Балтийских стран. Ну, например, танки из Беларуси поедут значит, перерезать Сувалский коридор. Или там захватить быстренько Вильнюс, где фактически вся оппозиция Российской Федерации находится. И они оттуда вещают что канал Ходорковского, что, в общем, там есть ну, Майкл Макита, а другие, короче, которые очень серьезно просматриваются люди. А, ну, может, там, Анарму могут взять там одновременно. В общем, будем смотреть, потому что а, каждый раз, когда происходят Олимпийские игры, ну, например, 8.08.2008 года начались летние Олимпийские игры в Китае. И Россия напала на Грузию прямо в первый день Олимпийских. Ну и после Олимпийских зимних в Китае они напали на Украину. Поэтому, дорогие друзья, а после того, как я просто увидел, что этот человек, похожий на Владимира Путина, сказал, что они такие дебилы, как этот дубовый стол, и вообще они с дуба рухнули. В общем, мы не собираемся нападать ни на какую страну значит, НАТО, значит, точно собирается, дорогие друзья, и план полностью проработан, тем более двойник Владимира Путина прилетал в Минск, они там ночью встречались, чай и пили, в общем, обсуждали, каким образом, в каком направлении и как они нападут на балтийские страны. Потому что до этого, чтобы э, там, человек, похожий на Путина, приезжал два раза, или две ночи подряд находился в Беларуси, нет. А обычно он прилетал утром и улетал вечером. Да. Но тут как-то совсем они что-то стратегическое обсуждали, поэтому период Олимпийских игр с 26 июля очень небезопасен. Поэтому всем своим клиентам, находящимся в балтийских странах, уйдите в отпуск, хотя бы уйдите на время, пересидите э, в конце июля, в августе месяце где-нибудь на островах, где-нибудь в Италию, в Испанию, уйдите, короче, иначе может быть какая-то критическая ситуация. Ну и возьмите с собой документы и все необходимое, деньги, ну, чтобы никаким образом вас орки не затронули. Влада, що стосується Молдови, раніше так активно кілька місяців говорили про те, що Путін готує туди також активні ворожі дії, чи е, покинув він вже цю ідею, чи може якраз також скористатися, умовно кажучи, або Олімпійськими іграми, або просто почати там е, роз, розгорнути певний військовий фронт. Ну, что касается Молдовы, то тут, тут очень интересная ситуация. Конечно, он уже ненавистно ему это самое Мария Сандер. То есть она абсолютно ему ненавистна. Он, конечно же, ее хочет свергнуть в конечном итоге. Но ну, а проецирование значит, ситуации о том, чтобы сделать переворот в Молдове, все-таки они делают КГБ, оно же ФСБ, Именно на осень, да. Особенно октябрь, ноябрь месяц, особенно ноябрь, где они вообще должны перевернуть эту власть. Поэтому они как бы временно поставили Молдову на паузу. Ничего такого страшного в Молдове этим летом происходить не будет. А вот в ноябре может быть переворот, вплоть до того, что могут быть какие-то провокации, вплоть до того, что могут даже быть какие-то и военные ситуации, там стрельба переворот, но ну, очень такая сложная ситуация. Поэтому, дорогие, молд... Молод... даже не знаю, как сказать, молдаване, может, правильно или неправильно я говорю, но э, вам нужно напрячься не сейчас, а именно в ноябре месяце, я бы так сказал. Октябрь-ноябрь месяц наиболее негативный для переворота в Молдове и в, э, смены власти и прихода вновь коммунистов э, в этой стране. Влад, дякую вам за відповідь. І, власне, з'явилася інформація в мережі на рахунок того, що Путін готується до візиту в КНДР. Що хоче він там отримати щось отримати, якусь підтримку фінансову і так далі? Чи яка все ж таки головна мета цього візиту? Ну, саме головне, що приступник, який похищає дітей, може роз'їжджати по всьому міру, якби как бы, тості. Есть... В принципе, он показывает, что он не закрыт. То есть он, для него теперь такие страны, как Узбекистан, там Туркменистан, я не знаю, там эти, всякая Киргизия, Таджикистан. Кстати, Туркменистан его, по-моему, так и не принимает. Ну, Узбекистан, Киргизия, Казахстан, вот там Беларусь, вот надо ему где-то показываться. Конечно же, ярлык направления ему дал Китай. Ну, Монголия что-то не принимает, да. Ну, зато побывал недавно или собирался ехать, по-моему, во Вьетнам, да. То есть, ну, то есть вот такие страны, которые, в общем, ничего собой не представляют. И даже если они куда-то приезжают, например, на какой-то форум, да, и тут уже Зимбабве чуть ли не самая крутая страна в мире, с которой можно встречаться на Санкт-Петербургском форуме, там, Экономическом, да, ну. То есть, как бы идет такое лицемерие для внутреннего потребления народа Российской Федерации, зомбирование, что Путин везде рукопожатный, что с ним могут встречаться и в Северной Корее, в том числе. Хотя вот Китай против этого приезда в Северную Корею, потому что Северная Корея постепенно переходит из лап китайцев, да, из их сателлитов она становится сателлитом Российской Федерации. И скоро Северная Корея начнет выбирать между направлением значит, своей, своей политической стратегии Китая либо Российской Федерации. А сейчас орки, Россия предлагает гораздо больше всяких вкусняшек Северной Кореи, в том числе и ракеты, которые летят через океаны, могут достигать уже не только Лос-Анджелеса, Лос но и Вашингтона, что там гораздо больше плюшек для них упаковано со стороны Российская Федерация, которая готова все отдавать, все ядерные, в том числе и новейшие технологии, и космические, да, дружить с Северной Кореей, чтобы она им отправляла просто старое ржавое артиллерийское оружие, там и другое оружие, танки, все ржавое, которое было еще в 20, 20 веке, все у них там осталось на складе. Поэтому это супер необходимо для того, чтобы в дальнейшем вести спецоперацию против Украины. Поэтому очень такой у них очень близкий контакт. И если я бы так сказал, что Россия и Китай это всего лишь партнеры, то Россия и Северная Корея это уже союзники, как и Россия и Иран это абсолютные союзники. Поэтому в России есть два самых верных союзника, и они становятся более отчетливы. Это, конечно, Иран и Северная Корея. А и Северная Корея переходит из стан Китая в стан Российской Федерации. Поэтому Китай чуть ли не запретил Двойнику Путину встречаться в Северной, в Северной Корее с Ким Чен Ыном, но тут его не послушал, и вот они сейчас будут встречаться. Поэтому расходятся берега Китая и Российской Федерации, и скорее всего, скоро Китай при, перестанет туда поставлять товары двойного назначения, станки, чипы и все, все, что может быть другое. Ну а Российской Федерации больше всего нужны артиллерийские снаряды несколько миллионов штук, которые и дальше бомбить Украину. В общем, всем все выгодно, и понятно, что происходит разлад в отношениях, с одной стороны, Китая и Российской Федерации, а в другие абсолютно союзнические отношения между Ким Чен и человеком, который напоминает в последнее время Владимира Путина, потому что он становится все настолько непохожим, и у него и какие-то там скулы обвисшие, черные брови, как у Брежнева, и вообще он уже не похож в профиль вообще на себя, на того Путина, которого мы знали. Дорогие друзья, если вы сейчас на него посмотрите, ну, просто ужаснитесь, это совсем другой человек. Влад, а, чем может свет уникнуть до Третьей Световой? Пока затмений не, не настали. А затмение у нас будет, коридор затмений конец сентября, и особенно 2 октября будет солнечное дьявольское затмение. У нас может начало разгара этой Третья световая, она же четвертая гибридная, потому что третья, наверное, была световая, она же не мировая, она была холодная. Но вот эта гибридная, вот, ее выход на аллею, где она вот, может развернуться, это октябрь-ноябрь месяц, когда, например, Китай нападет на Тайвань или Филиппины, одновременно, значит, Северная Корея начнет провокация на границе с Южной Кореей, одновременно возникнет очередная война в Израиле против Хезбалы, уже Хезбала может напасть на Израиль. Одновременно будет конфликт Венесуэлы против, по-моему, французской колонии, там у них есть в Суринам какая-нибудь, да, то есть, в общем, то есть по всему миру может разразиться война осенью этого года. До октября месяца, где-то октябрь-ноябрь самый может быть напряженный после затмения уже туда, значит, мировой войны, чтобы она разгорелась, я не вижу, но самый опасный момент в ближайшее время это действительно нападение на страны Балтии в начало э, Олимпийских игр. Вот как будет такая ситуация. Как вы считаете, будет заморожение войны в этом году? Ну, ни при каких обстоятельствах это не может произойти, чтобы заморозилась война. Хотя бы по той причине, что Марс, планета военных действий, станет ретроградом только 6 декабря. Ну и его ретроградность продлится ровно 24 февраля 2025 года. 24 февраля мы помним всю эту дату. Третья годовщина будет войны. Ну, возможно, что заморозка начнется где-то после этой даты, после третьей годовщины. Особенно, когда Сатурн войдет в знак Сатурн это всегда холод, мороз. А Овен это нулевой градус мира. И вот заморозка Третьей мировой войны, она же четвертая гибридная, мировая муж происходит вблизи этого события, а это будет у нас май месяц 2025 года. Я всегда говорю, прекрасная дата 25.05.2025, 2025, чтобы заморозить эту мировую войну. І ще буквально кілька запитань, які я хочу сьогодні поставити вам, чи можемо ми в цьому році повернути хоча б якісь наші українські землі? У нас очень хороший месяц, у нас октябрь, начало ноября, когда мы действительно можем неожиданно иметь прорыв фронта, особенно на юго-восточном направлении, касательно Запавловской и Херсонской областей. Но до этого времени нам главное не потерять бы чего-либо и не думать о том, что мы можем куда-то неожиданно прорваться. Вот, то есть октябрь-ноябрь месяц, вот там у нас могут возникнуть очень, -очень хорошие благоприятные ситуации. Но раньше с сентября месяца даже помышлять не о чем, может происходить именно в сентябре большой перелом. А вот сейчас нам главное, главное отбиваться от врага, и пока у нас нет таких возможностей, в том числе и по планетам, что-то либо освобождать. Главное не сдать Покровск и не сдать Часов яр. Я бы так сказал, даже Часов яр не так страшно сдать, как Покровск. Если мы сдадим Покровск, это может действительно говорить о том, что враг может дойти до берегов неправды. И какие важные энергии черни мы должны пережить? Ну, самая сложная ситуация у нас прямо сейчас, на этой неделе ближайшее время, очень жесткая, как бы комбинация планет между Марсом и Плутоном. Сейчас во время саммита, перемирия Украины в Люсей, в Швейцария по нам будет стрелять прямо из всего, чего бы то ни было. Поэтому неделя очень напряженная. Марс в жестком квадрате к Плутону. Марс – это планета войны, Плутон – гибели массовых людей, поэтому я даже вот своим клиентам, которые у меня по всему миру, ссылочка, кстати, под описанием этого видео, заказывайте натальные карта рождения годовые соляры, даже летать самолетами неблагоприятно, садиться в поезд неблагоприятно. Потом еще Сатурн уже в русском квадрате к Меркурию, купили билет на какой-то, не знаю, там самолет, он опоздал, там, либо задержка в пути, там, либо ДТП, несчастные случаи. И вот действительно эта неделя такая ужасающая, трудная, но зато она очень благоприятна для переговоров. И Меркурий в соединении с Венерой и Солнцем на этой неделе, особенно в конце этой недели, говорит только об одном, что начало мира будет положено, когда приедут на саммит в Люцер 90 стран. И я смеюсь со всех политологов, которые говорят, что заранее он провалился, этот саммит. Нет, дорогие друзья, с точки зрения звезд и планет этот самит говорит только об одном. Будет положено начало мира, которое закончится перемирием, либо заморозкой конфликта в следующем 2025 году.